Хочу показать, как выглядит мой камин через много лет. После первого видео. Вот так вот он уже в готовом обложенном виде. Полочка закрыта. В этой полочке стоит аппаратура. Стоит триколоровский ресивер. Ну, лежит всякий хлам. Стоит регистратор, куда приходят все камеры, которые стоят снаружи дома. Висит на камине телевизор. Вот так вот сделана труба, и как бы на этой трубе висит телевизор. Такая полочка. Вот такой камин. Камин рабочий. Выдает, как живой огонь, выдает и тепло, и звук повторяет, и всякую. Вот так вот он трещит, а там идет дымок. Внутрь заливается вода. Стоит вот такой вот бачок. Внутрь заливается вода, и за счет испарения создается эффект дыма. Когда включаешь, через какое-то время начинается дымок. Можно включить обогрев. Вот тут вот стоит типа нить намотанная. Она выдает тепло. Пультик. Несколько режимов. Больше, меньше, сильнее. Уменьшить свет. Вот сейчас цокнуло, должен пойти вот такой дымок. Ну, создается эффект живого огня. Можно сделать больше, можно сделать меньше. Путем переключения на пульте. Вода парит, получается эффект живого огня.